Яиц и лимонада, да, но... Милиция! Палиндром. Мастерски Бобик срет сам. Как так? Все короче. Все короче. Я попал ногой в капкан. Не сплясать ли мне кан-кан? Палиндром. Каковы события? Я и ты, боссы, во как. Палиндром. Он читанул ЖЖ лунатично. Кстати, вспомнилось опять-таки более раннее, на близкую тему. Нет его в этой распечатке, но раз уж вспомнил, прочитаем. Но тоже ЖЖшно может. Днем и ночью кручу я колесико. Как там, господи, забыл. Нет, забыл, не помню, собственно, психолога. Как же там, кто не помнит, случайно. Да бог с ним. А, вспомнил. Днем и ночью кручу я колесико, но не слышу живого голосика. Чем крутить этим глупым колесиком, лучше бы гладил вас всех по волосам. Молодец. Отец. Палиндром. Он что, ранен? Ненарочно. До чего доросли, дочь, водоросли. Палиндром. Фото котов. Ни в растениях, ни в розах, ни в роз. Первые две строчки-то давно написано еще в начале 90-х. Ни в растениях. А потом приписал все. Ах, ни в розах, ни в роз. Палиндром. Отче! Что? Че? Да. Всевидящее око, ужасно одиноко. Всевидящее воколь глядит на нас в бинокль. Впрочем, если око и вправду одиноко, зачем ему бинокль? Оно глядит в монокль. Не Бабель, но читабельно. Плоск, блин, кругл, мозг длин, смугл. Надевай бронежилет, а не то, бля, не жилет. По ассоциации просто вспомнилось более давнее. Что сублимируя, не сублимируя.
Я из виду печатный. Спит пирожная картошка, дремлет булка марципан. Мать из Балтики. Спит пирожная картошка, дремлет булка марципан. Дремлет. Вы знаете, куда идти? Щеголяли в соболях, а теперь вообще галяли. Палиндром тонко лбом ударила Лира Дум о блокнот. Тонко лбом ударила Лира Дум о блокнот. Лая-лая-лая-ла, всех-всех-всех облаяла. Лаяла, всех-всех-всех облаяла. Дурачок, ну да, я дурачок, я. Палиндром. Я не молчу, оно учло меня. Я не молчу, оно учло меня. Палиндром. О, бис! Об стену! Ну нет, спасибо. Об стену так и пишется, как в сети пишут. Об стену. Миниатюра. Да, надарю тайн им. Под Палиндром. Палиндром. Тюря, уха, забор, роба, захуярю. А че у нас тут? Программа ярок, яд якоря. Орешки кешью поешь. Орешки кешью поешь. Не могу ли, не могу ли, не могу ли, не могу. Не могу ли, не могу ли, не могу ли, не могу. Мы уселись на насест. Сначала. Мы уселись на насест. Почему она нас ест? Мы уселись на насест. Почему она нас ест? Флибустьеры шли быстрее. Догоняли, в смысле, пираты нас. Флибустьеры шли быстрее. Что-то вспомнилось тоже, не попавшее распечатки более ранее. Просто по звуковой какой-то фонетической ассоциации. Шли свое сало пшу. Шли свое сало псу. Слипшую салапшу. Шли свою салапшу. Слипшую салапшу. Запатентуй. Опять у вас ассоциации любой тип. Текст такой отличный. Просто говорит, дай жене гармониста, жене гармонист. Уважаемый читатель, кошмар Белхин. И скучно, и грустно, и грустно. Натер морковь и вся любовь. Натер морковь и вся любовь. Ведрожбан, не дрожбан. Ведрожбан, не дрожбан. Ведрожбан, не дрожбан. Я давай. Забыл. Муха, цикатуха, лохарик хороший. Я подумал. Мощный ляха. Да, что это очень смешно. Но почему-то не засмеялся.
Лещаем. Улис весели. Полиндром. О, куц, слог и голос, тюга. Чего-то хочется. Чего-то такого. Такого. Не знаю. Пельмени, что ли? Ебануть. Есть что-то творение мое, какая разница по выбору. Почему ты сказавший матрица? Невозможно не добавить курица. Тибрю. Очах кручах. Ахурю река, ахуи мне Бальзак воспел 30-летнюю, Сильвинский женщину под 40, Набоков 12-летнюю, а я сметанушку и творчество. Тут можно длинный литературу вести. Понравилось. Да, у него много перлов. Война и мир. Пишу войну и мир, вот пишу войну. Перлов. И мир. Она рискала. Да, прикольно. Нас с ним задружить, это хороший. Да, для новой редакции более старой. Она рискала. Чем-то сенатора напоминает. Она рискала. Кого? Сенатора. А вот между стихами, когда он разговаривает, очень похожий манера. Оправдывается? Да, да. Ага, все. А вахтер, шахтер. А глаза нас водят за нас. Да. Бесспорно. И логично. Ой, вот это вообще мой любимый. Мочи. Хотя его никто не понимает. Мы попробуем. Оно действительно очень сложное. Давай, да хуй с ним. При внешней простоте. Сейчас читаю. Яблики. Так. Яблик. Нет, не Яблик. Это мало, конечно. Mm-hmm. Так, это, в общем, рационального объяснения не очень нравится. Зяблики, а зяблик. Mm-hmm. Вот так вот. Что-то опять вспомнилось по какой-то ассоциации старости, что вспомнился. Ну, до встречи в русской речи. Да, навсегда. Или еще тоже похожий с этими словами. Я люблю. Ну, половину. По складу. Бла-бла-бла, бал-бабла. Да, шоу-бизнес. Вы даже не можете понять, что вы так не можете. Вместо поединка, вместе поединка. Среди веков.
ведром. Яиц не пожалел уже пенсия. Да. Опять по ассоциации вспомнил несколько более давних стишок. Поэт, ты должен написать смешное что-нибудь про яйца, чтобы народ смеялся, бу-га-га! Пиши про яйца, не стесняйся. Что-то по ассоциации еще одно вспомнилось, тоже более раннее. Мне птица серила на грудь, но я в ответ успел контр взнуть. Что тут там батарея, по-моему? Птица сельдена на грудь, но я в ответ успел контр. Давай покурим нам табака. Птица сельдена на грудь, но я в ответ успел контр взнуть. И корны, тыры, вызы, бызы, дыны, уть. Регатов. Опять раскладывал. Регатов. У отцов хвост отсох. Он знал одной лишь думы власть, одну, но пламенную страсть. А давай-ки покушаем. От Москвы до самых до краев Москвы. У природы. Замкадом без замкадом. Полиндром. Лиру кумир пилил и приму курил. Укур, а цыплят. Укур, а цыплят не цыплят. Магрит, мать твою ядрина, неужели я настоящий? Какой-нибудь звероящер. На тему дышно. Не пойму, ха? Нам удачу. Хули-хули. Голубей. Зеленей! Соловей! Голубей, зеленей, соловей. Слушая новости, хмыкнул из новости. Опять рифма переходит на первую согласную в следующей строчке. Слушая новости, хмыкнул из новости. Полиндром. Фрики РФ. В городе Рига, на острове Крит, только милиция так говорит. Не говорите так, а говорите в городе Риги, на острове Крит. В городе
берега на острове Крит. Только не Рицию так говорить, не говорите так, а говорите в городе Риги на острове Крит. Взлом, взлом. Полиндром. Метко лупил казак липу локтем. Метко лупил казак липу локтем. Они народ, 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 не народ, если кто не знает. Итальянский композитор, написавший музыку ко всем фильмам Феллини. Они народ, они народ, они народ, они народ. Жалобно крича и громко воя, уж не жду от жизни ничего я. Вдова, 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 да не довдовась. О, сколько музыки в большом зале консерватории. Я почти ничего не помню и совсем ничего не знаю. Сколько стоила пачка примы? Не помню. А теперь выпускают примы? Не знаю. Таблица умножения, математика такого-то. И что там? Да ничего особенного. Дважды два, четыре и тому подобное. Но он до этого сам дошел. Спасибо за внимание. Последних 6 лет. Это вот 6 лет нашей, то есть моей и моих нескольких товарищей, коллег работы над антологией. Мне казалось, что я вообще вот сегодня стихов написал, но как видите, это не совсем так.